Вітаємо вас на Дніпропетровському державному в ефірі. Час порад. Сьогодні ми розкажемо вам про благодійний розпродаж, до якого і ви зможете долучитися. А у другій частині нашої програми цікавий і корисний майстер-клас. Тож залишайтеся з нами. Ми починаємо. І студії сьогодні гості це Людмила Гайда, завідувача відділом науково-просвітницької роботи Дніпропетровського історичного музею імені Дмитра Івановича Верницького та Катерина Русецька, організатор благодійного розпродажу. Доброго дня! Доброго дня! перше запитання: що за розпродаж? Яка його назва, як виникла ідея? Катя до да, да. вас мене – Це благотворительна розпродажа, а названня Гараш сей благодійний розпродаж. це серія благотворительних. Распродаж, который происходит уже пятый раз вот, произошел пятый раз в городе Днепропетровске. Идея, идея вообще возникла у нас с друзьями еще давно. Она возникла по большей части в мирное время. Еще мы просто думали о том, как было бы хорошо по какому-то вот европейский, американский опыт просто обмениваться вещами, устроить такую циркуляцию вещей, чтобы было приятно, весело, и друзья просто могли обмениваться вещами. В итоге мы как-то, в общем-то, забросили, забросили эту тему. Потом, когда начали происходить такие события в нашей стране, мы долго думали, как мы можем помогать еще и привлекать больше людей. И возникла идея, чтобы мы немножко переформатировали идею гаражной распродажи, как мы представляли ее сейчас, и сделать ее более все-таки благотворительной, привлечь не только друзей, но и людей вокруг и общими усилиями помогать сейчас. Останній розпродаж відбувся саме в діорамі історичного музею. Да. Так, як така ідея також виникла і чому саме в діорамі? Ну, По-перше, до нас звернулися організатори, вони прийшли до адміністрації і запропонували. А що стосується безпосередньо нашого музею, то це не було для нас чимось незвичним або новиною. І безпосередньо такі благодійні заходи, тому що з самого початку, на жаль, таких трагічних подій в нашій країні музей долучався до таких заходів, співпрацював з волонтерами. І Надавав речі для переселенців і працював з військовими, з солдатами нашими і крім того, дітей ми приймали переселенців, тобто так чи інакше, це така робота була для нас постійна і тому, коли до нас звернулися з Пропозицією взяти участь і з проханням надати приміщення, то адміністрація не вагалася, тим більше, що такі події, такі заходи теж відбуваються. У нас в музеї постійно проходять, проходять такі ярмарки, і як музейні заходи, там як свята, просто неба, де ярмарок розпродаж є частиною цього заходу. Ну, так. І також ви запрошуєте до себе поранених бійців неодноразово. Да, безумовно, не да, акції, так. ми співр... співпрацюємо з бійцями. Постійно вони приходять і о, до нас в музей на різні наші заходи, на екскурсії, ну, зокрема, от останнє це до. Був захід до Дня Злуки наприкінці січня, і ми запрошували їх. І плануємо співпрацювати. Зараз у нас була новина по всіх телеканалах з приводу дітей з Донеччини у другому санаторії вони теж уже у нас побували, і ми плануємо і надалі таку роботу проводити. Наступний розпродаж буде також в Діорамі? Да, конечно. Следующий будет 28 числа, 28 февраля в Диараме и 28 марта в, тоже в Диараме. Получается, каждую последнюю субботу месяца. В апреле и в мае мы думаем вернуться к прежнему формату на улице в конце набережной, потому что, в общем, там тоже действительно очень хорошо, приятно. И много людей, много детей, и много мамочек с детьми, с колясками приезжают тоже Сколько коштів вы забрали, насколько продуктивными есть такие распродажи? За четыре предыдущих гараж сейла мы собрали больше 50 тысяч гривен, на последнем гараж сейле мы собрали 11 тысяч 47 гривен, нам в итоге продолжают еще доносить сейчас люди и, и друзья, и просто люди, которые не успели или в какие, по каким-то причинам, это был еще и рабочий день, не все, к сожалению, смогли прийти, но хотели очень участвовать, они до сих пор приносят деньги. Я думаю, что мы где-то к 18-20 тысяч выйдем сейчас по сборам. Мы уже, вот в субботу только было мероприятие, мы уже 2000 гривен отправили в Старой Гнатовского Волноватского района Донецкой области детям на смеси и медикаменты. Это маленькие детки, которым буквально там до трех лет. И 2000 гривен на медикаменты молодому парню, которому 25 лет из 93-й бригады. Он попал в Иловайский котел и, к сожалению, получил очень серьезную травму руки. Ему помогло и государство каким-то образом, и Латвия он, ему сделали операцию, но сейчас ему надо очень много медикаментов буквально там каждую неделю на 2000 гривен надо покупать ему медикаменты. Но прекрасный молодой человек, который продолжает жить с оптимизмом. Это была действительно очень хорошая встреча, нам было очень приятно с ним пообщаться. Мы видим, кому мы помогаем, мы видим эти глаза, мы видим этих молодых людей, которые готовы все равно сражаться и как-то отстаивать Украину. Еще наиболее самое главное, что они хотят чем-то и вам допомогти, так, за вашу допомогу. Да, он, он кстати, да, действительно нас переспрашивал несколько раз. Ему было так неудобно, что мы ему помогаем, он нас... Э... Это, это маленькая совсем помощь, это помощь общими усилиями, да, Днепропетровцев. Но он раз пять нас переспрашивал, как он может быть нам полезен, как он может нам помочь, что он нам ä, должен. Это, мы, мы, мы не знаем, мы, мы даже. А, это было очень трогательно, да, и мы а, чуть не плакали. но он, он был настолько улыбчивый и настолько добрый, что мы не могли плакать, мы все равно продолжали улыбаться. Тож це дуже приємно робити корисні yeah. речі і допомагати людям. Тож шановні глядачі, долучайтеся, не будьте байдужими. Ще будуть розпродажі. До речі, як долучитися, розкажіть. абсолютно легко, никаких особливих правил нет. Ми обычно просим о предварительной регистрации, чтобы примерно понимать, сколько людей сейчас будет. А по-перше, Петроковський історичний музей нам а помог очень сильно в этот раз со столами. Это тоже очень важный вопрос, потому что обычно надо как-то организовать свое место для продажи. Обычно мы брали эти вопросы на себя, и это занимало очень много времени. Нам очень помогло и руководство, и сотрудники музея, предоставив нам около 35 столов и стульев. Это вообще упростило невероятно. Есть у нас наши формы регистрации на наших соцсетях в Фейсбуке и ВКонтакте. Гараж сейл, Благодинный распродаж. Можно также обращаться по телефону, записываться и спрашивать, как можно вообще это все пройти. Никаких условий в плане того, что приносить. Вы можете приносить абсолютно любые вещи, которых есть хорошая энергетика, вы их любите, но вы понимаете, что они могут уже перейти к другому человеку. Это могут быть подарки какие-то, которые, возможно, вы не использовали, книги, книги всегда пользуются спросом, пластинки, шкатулки, какие-то, возможно, аксессуары или вещи, но они должны быть, естественно, хорошего качества выглядеть хорошо, не без пятен, не грязные, с любовью переданы. Единственное ограничение, мы просим не приносить еду, чтобы у нас и у музея не было проблем конкретно с станцией. мы не хотим брать на себя ответственность в этом плане. У нас есть, мы чай делаем, кофе, такие вещи, и есть представители наши, Друзья, ребята, которые, у которых есть кофейня, которые представляют просто э, немножко кексов и какие-то э, пироги, а так мы обычно отказываем людям. У нас много было действительно людей, которые предлагали нам и да, патриотические кексы, и всякие пироги, но, к сожалению, мы просто не можем брать на себя такую ответственность. А так можете приносить абсолютно все. Э, к нам иногда приходят люди, которые не готовы э, стоять продавать вещи. Они Віддають нам на Але краще все-таки ми теж настаиваем на тому, щоб кожен побував в цьому процесі. Вам в будь-якому випадку подобається, всем подобається, тому що ти общаешься з людьми, ти і полезно і добре проводиш час. І ті люди, які хочуть принести їжу, все ж таки можуть віднести її в госпіталі. Бо да. хлопцям потрібно харчуватися, вони потребують чогось домашнього, якогось домашнього затишку, бо просто знати, що вони комусь потрібні. Да, да, это действительно правда. В этот раз, кстати, нам приносили действительно много и печенья, и кексов, и пирогов, которые мы в дальнейшем передали в Дебальцево, ехали волонтеры в Дебальцево и в Авдеевку, мы передали много туда, и много людей приносили, опять же, те, которые не могли участвовать из-за рабочего дня или по, по, по каким-то причинам, мы выкладываем каждый раз за неделю или там в течение недели до гараж мы выкладываем у себя на страницах списки экстренно необходимых вещей, либо вот детям сейчас очень много, да, детей здесь из Донецкой области, либо же солдатам, либо раненым, принесли невероятное количество вещей, очень много. И при этом, если раньше люди приносили часто вещи, которые они там поносили детям, то сейчас мы выкладываем списки мыла, ну, какие-то носочки нужны, вещи, которые... Да. Так. И люди приносят просто огромными пакетами. Вокруг нас стояло, там горы были. Мы выносили в пятером. Это все. Это очень приятно смотреть, что... Эм, да, действительно, очень сложное время, но люди объединяются, и мы понимаем, что такое общими усилиями помогать. люди не байдужи. Это наиважная вещь. И очень да. важно нашим хлопцам, солдатам знать, что, что их ждут, что им помогают. Так они очень а. благодарны. Вы ездите в госпиталь, или вы передаете все, что вы купуете, что вам дают? Обычно мы передаем. Нам дают конкретные задания. У нас есть уже волонтеры, которые непосредственно этим занимаются. Проверенные люди. Мы всегда отвечаем за каждую гривну. В наших соцсетях мы выкладываем полностью чеки, фотографии с теми вещами, которые мы приобрели. Чаще всего мы либо оперируемся еще с волонтерами, потому что сейчас иногда даже 11-20 тысяч это не так много. Часто надо покупать что-то, что дороже стоит. И нам просто говорят, вот сейчас очень срочно надо, например, там, в хирургию то-то и то. Мы с кем-то копируемся, либо покупаем какую-то часть. В итоге волонтеры это собирают, мы делаем опять же фотоотчет, это выкладываем. Девушка, которая с нами в команде, Опять же, у нас в команде четыре человека, которые постоянно задействованы в этом. И э, еще наши друзья, друзья наших друзей, просто люди, которые к нам приходят. Просто четыре это были те, кто были изначально инициаторами. Э, одна из девушек, она журналист э, национального телеканала. Она знает э, обычно, куда, что надо срочно вести. Мы доверяем ей очень в этом плане. Э, она всегда тоже подотчетная и всегда дает нам правильные контакты. Тому более, более это. Мы даже по большому сіту больше команда, яка допомагає їй. Ось так навіть виходить. Да, да, да. Ну, про ваші плани ми вже чули, про благодійні плани. Відміла Олександрівна щодо історичного музею, що ще планується у найближчі часи для військових, можливо для переселенців. Співпраця, тобто ми запрошуємо на екскурсії бійців наших. У нас теж є волонтери із госпіталя військового, з якими ми співпрацюємо. Знову таки ж з дітьми ми будемо працювати, будемо запрошувати на екскурсії, будемо самі до них їздити. Є і в нас пропозиції, і є вже навіть замовлені екскурсії, коли діти до нас. При приїдуть, тобто ми теж не полишаємо таку роботу і надалі. Дуже багато заходів планується, слід лише слідкувати а, так, да, і звертатися да, до да, вас. Так, да, да. завжди з, з дорогою душею, як кажуть, і не забувати про благодійні розпродажі, до яких обов'язково треба долучитися. Шановні глядачі, не забувайте, що саме ваша допомога може бути найнеобхіднішою. Катя, а все-таки, каких речей было наибольшее представлено, вот, например, на последнем распродаже? Сейчас чуть-чуть э, меняется формат у нас. Не, не совсем прям меняется, но в этот раз было много людей, которые приносили хендмейд. Изначально идея была, конечно, немножко другая, потому что мы говорили о том, чтобы приносили вещи э, которые уже были в использовании, либо которые, которые вы готовы передать. И у нас почти не было людей, которые продавали хедмейт потому что это не совсем ярмарка, это все-таки рост продаж. Сейчас мы видим, что много людей начинают приносить хедмейт Единственное, что, что все-таки они пытаются забрать себе деньги за себестоимость. Но многие все равно отдают все деньги, которые они с этого заработали. Вот, например, в последний раз у нас был прекрасный мальчик, ему лет 17, может быть, 16, Иван Ганджи, я его даже запомнила. Это был парень, вот мы ему разрешили продавать кексы, потому что мы не могли ему отказать. Мы вообще увидели его в регистрационной форме, и он написал, я не знаю, можно ли продать кексы, если можно, то позвоните мне. Мы сразу решили, что нет, но зашли на его сайт, он страничку создал в соцсетях. И они такие милые, такие красивые были, что мы не могли ему сказать нет. Мы сказали, да, конечно, приходи. Он полностью все деньги, он не забирал себе даже себестоимость. Мальчик 17 лет продавал эти кексы. Сначала мы отправляли друзей, говорили, смотрите, он скучает, пойдите купите кексы. Потом я помню, я говорю своему другу, пойди купи кекс. Он говорит, слушай, я не могу там протолпиться, там очередь, человек 10 стоит. И прекрасный парень, который очень застенчивый, он так аккуратно приносил нам конвертик с деньгами. Опять же, да, вот я хотела бы уточнить по поводу того, что мы обычно даем всем людям, которые участвуют в гаражсейле конверты в начале. Каждый может указать, куда конкретно он хочет, хотел бы направить деньги. Это, опять же, переселенцы, раненые или в зону АТО. Раньше действительно очень часто указывали, куда конкретно отправлять деньги. Сейчас же часто даже не вписывают в эти конверты, просто либо оставляют их пустыми, потому что люди сейчас понимают, что... Все три всем направления, да, всем, всем надо помогать. И это тоже интересно, что сейчас есть понимание, что помогать надо всем, и они доверяют нам, знают, что мы посмотрим действительно, кому сейчас очень необходимо, экстренно необходимо, и это тоже очень приятно. Дуже приємно, що ви займаєтесь благодійністю, бо неможливо зробити щось, якщо людина не хоче. Ви робите це безкорисливо для людей, для тих, хто дуже цього потребує. Тож від нас та від усіх людей, мабуть, хто зараз нас дивиться, велика вдячність за вашу роботу. Продовжуйте і гадаю, що багато людей також долучаться і допоможуть у вашій нелегкій, але такій потрібній праці. Дуже вам дякую, що ви сьогодні завітали до нас і розказали про ті заходи, які відбудуться і. До яких ще можна долучитися. А нашим глядачам я дякую, що ви були з нами. Гадаю, інформація дуже корисна і цікава, і ви обов'язково долучитеся до усіх заходів, які відбудуться. На жаль, перша частина нашого ефіру добігла кінця, тож зараз переходимо до зовсім інших тем. Прямо зараз для вас сюжет з порадами психолога, а потім майстер-клас.